Добрый день. Мы продолжаем серию передач газеты «Фармацевтический вестник» и «Фармвестник ТВ» у редакционного камина. Сегодня у нас в гостях старший вице-президент компании «Штада» Дмитрий Ефимов. Добрый день. Добрый. И мы хотели бы вот в нашем формате, в неформальной такой обстановке, поговорить о тех аспектах фармацевтического, медицинского бизнеса, вопросах лекарственного обеспечения, которые волнуют как непосредственно и компанию, и Дмитрия, так и более широкую аудиторию, то есть это действующих игроков рынка, это регуляторов. И для начала хотелось бы такой общий вопрос из серии «Как жизнь?». Да, как жизнь в штаде, как ваша личная жизнь в штаде, какие, может быть, наиболее яркие моменты, которые вам за прошедший год или иначе? Штады во мне. Да, да, тоже хорошо. Жизнь, ну, она в данном случае определяется текущим моментом. Наверное, самое правильное словосочетание: сложно, но интересно, поскольку переживаем мы очередной сложный этап в развитии не только отрасли, но и страны. Но поскольку этих моментов было уже некоторое количество за последние, скажем, 20 лет, а ровно столько я лично работаю в индустрии, собственно, какие-то рецепты уже проверенные, понятные, но появляются какие-то новые элементы в этом кризисе. Интересно. Интересно. Есть такое, чем дальше, тем страшнее? Или все-таки уже ситуация нынешнего года? Уже не страшно. Уже не страшно. Понятно. У меня более конкретный вопрос. Вот по итогам 3 кварталов продажи 2014 года, продажи вашей компании пошли вниз немного, а при этом в 1 квартале был рост. Вот что случилось во 2 и 3 квартале? Уже кризис? Если вы говорите о именно той части компании, которую руковожу я, да, это Россия, СНГ, да, Юго-Восточная Европа, которые объединены в один кластер. Но здесь с нами злую шутку сыграла, скажем, скорее не продажа этого года, а продажа предыдущего, от которых идет сравнение. То есть там была достаточно низкая база в 1 квартале и, соответственно, чуть более разогнанные продажи в 2 и 3. Соответственно, в этом году ситуация несколько поменялась, с одной стороны. С другой стороны, на нас в некотором смысле повлияло и отсутствие эпидемии в прошлом году, в отличие, опять же таки, да, от 2013 года. То есть продажа противопростудная группа, она вся встала, в общем, фактически не только у нас, а у всех. Кроме того, очень осторожно вели себя дистрибьюторы, стараясь минимизировать товарный запас. Ну, в общем, все это вместе на самом деле и повлияло на уровень первичных отгрузок. Но если посмотреть на то, что называется sales out, то есть продажи от дистрибьюторов к аптечной сети и дальше по цепочке, то здесь ситуация обратная. Продажи нашей компании как раз за те же самые 9 месяцев выросли, причем с двузначным числом, с двузначным в смысле, да, процентом роста. Окей, но все-таки, несмотря на то, что, возможно, компанию пока кризис не затрагивает, в стране он идет. И, естественно, вы, как одна из лидирующих компаний, к этому готовитесь. Есть ли какие-то стратегические моменты, стратегические движения или стратегические планы, позволяющие говорить о том, что компания поменяла свое или дополнила свое развитие на тех рынках, которые контролирует, на которых функционирует? Ну, например, планируете ли вы сократить какие-нибудь затраты, там, резкие движения? Некоторые компании резко сокращают количество медицинских представителей, другие там делятся. Кто-то сокращает бюджеты, например, направленные на информационную работу. Некоторые, наоборот, в этот период планируют захватить большую долю за счет того, что share of voice, как бы, значимость, видимость на информационном поле становится выше. Вот какие-то такие большие движения запланированы или уже произошли? Резких движений мы не делаем их никогда. Понятно, что мы учитываем все происходящее вовне нас и применительно к нам, в том числе экономику считаем
Экономить на медпредставителях не будем, поскольку это в нашем случае означало бы рубить сук, на котором сидишь. Собственно, Штада как бренд-дженериковая компания, это ее основной хлеб, да, это эффективная система промоции, продвижения и продаж. Поэтому, ну, собственно, сэкономив на ней, мы, в общем-то, да, уничтожим бизнес. Поэтому нет, с этой точки зрения нет. То, что мы делаем, но действительно, в времена некоторой нестабильности, мягко ее назову так, да, и не вполне прозрачности того, что нас ждет, мы, конечно же, не сумеем осуществить столько лончей, сколько мы себе планировали изначально, там, в соответствии с нашей стратегией. Потому что поэтому некоторые продукты, которые, в принципе, уже имеют возможность обращаться на рынке, ну, мы немножко придержим и до лучших времен, скажем, там, на полгода, может быть, на 9 месяцев, когда ситуация прояснится. Ну, то же самое касается каких-то проектов, которые не находятся в когорте must to have, то есть обязательно иметь. Ну, вообще, вот дженериковые же компании в условиях изменяющейся финансовой ситуации обычно или имеют достаточно большие шансы выиграть, в общем-то, да, потому что принимаются решения гораздо более рациональные, причем как на уровне государственных закупок, так и на уровне коммерческих закупок. Сами люди начинают больше задумываться, а стоит ли платить просто за бренд. Это верно. В этих условиях там в том числе растет и значимость корпоративного бренда как компании, как некого такого зонтика, который просто дает гарантию как первостольникам, так и врачам, так и покупателям, что вот эта компания производит хорошие продукты. Соответственно, вот как вы думаете, имеет смысл больше обращать внимание, хотя Штада в этом отношении очень активная и яркая на фармацевтическом рынке, именно корпоративному бренду, именно рассматривать период этого ожидания или реального кризиса на рынке как, в общем-то, возможность для компании? Ну, на мой взгляд, заниматься этим нужно было несколько раньше, чтобы сейчас иметь возможность, действительно, скажем, выделяться на фоне других компаний. Но в кризис всегда крупным компаниям проще, поскольку подушка безопасности и ресурсы, которыми они управляют, все-таки они больше и надежнее. Большого смысла, я думаю, что сейчас, конечно, есть, наверное, соблазн всегда начать вкладываться в корпоративный бренд, но я думаю, что вот во времена как раз кризиса очень мало компаний позволит себе это сделать, потому что это всегда из разряда инвестиций, которые не приносят моментального эффекта, а, скажем, как раз работают в те времена, когда... Я могу привести пример, например, в Украине, собственно, вот знание нашего бренда Штада, в который мы, в общем-то, целенаправленно инвестировали достаточно существенные деньги на протяжении последних 5 лет, позволило российскому портфелю Штады достаточно безболезненно пройти вот ту полосу турбулентности, которая была связана с отказом от всего российского в аптеках. То есть вот именно за счет вот именно этой связки Штада и, собственно, развития этого бренда, мы, в общем-то, и там прошли достаточно спокойно. Прежде чем перейти к Украине, еще к одному вопросу, все-таки еще один вопрос про кризис. Сейчас говорят о ловушке девальвации для фармы, о том, что был в декабре-ноябре ажиотажный спрос, и ожидается, что в первом квартале 2015 года этот спрос будет меньше. Вы ощутили вот этот спрос на себе? И спрос именно на российские препараты? Да. И ожидаете ли вы неплатежей со стороны дистрибьюторов, каких-то проблем? Да, вопрос хороший, но я бы, честно говоря, не сказал, что был какой-то ажиотажный спрос именно на препараты российского производителя, потому что как раз в декабре население в страхе того, что непонятно, куда двинется рубль по отношению к евро, наоборот, скупал импортные лекарства, да, в общем, там, наверное, скорее была вот эта ловушка, о которой мы говорим. Российские препараты, скорее, сейчас, действительно, когда импорт подорожал, они получают свой шанс, как это было и в 99-м, и в 2009-м. Что касается дистрибьюторов, то
тут скорее с ними проблема может возникнуть не из-за того, что возникла вот эта вот, как вы назвали, девальвационная ловушка, а в связи с тем, что повысилась ключевая ставка, ЦБ поднял ключевую ставку до 17%, что очень сильно подорожало или вызвало подорожание кредитного ресурса, от которого дистрибьюторы в силу природы своего бизнеса зависят гораздо больше, чем производители. Здесь могут быть проблемы, но опять-таки мы работаем в таком ручном режиме сейчас со всеми дистрибьюторами, постоянный контакт, смотрим на ситуацию, естественно, стараемся каким-то образом страховать риски. Но пока какого-то коллапса я не вижу. Ну вот если чуть-чуть возвращаться к Украине, потому что, ну, с одной стороны, у вас там большой бизнес, а с другой стороны, она гораздо раньше попала в экономическую турбулентность, если не принимать во внимание политическую. Какие-то выводы, которые бы уже можно было использовать на рынке России, они сформулировались у вас? Пока не сформулировались, хотя мы видим, что действительно в некоторых негативных тенденциях Россия повторяет Украину, в том числе и на рынке. Могу привести пример, например, попытки розничных сетей скомпенсировать ожидания по повышению цен, упреждающим повышением цен, ну, совершенно необоснованно, поскольку их товар пришел еще по старым ценам. Но они ожидают, что уже следующие партии будут по непонятно каким ценам, поэтому повышают цены иногда совершенно на неадекватные проценты. Нечто подобное происходило в Украине уже, у нас это произошло буквально в декабре, в Украине это происходило на протяжении всего прошлого года. Но рецептов, но при этом все-таки рецептов, наверное, сложно выделить из украинской ситуации, потому что ситуация очень разная. Украина потеряла там порядка 17% рынка вот, за счет политических, я имею в виду физически потеряла, там, да, если говорить Крым, там, Луганск, Донецк, это очень существенные куски. Вот, и, в целом система гораздо более, на мой взгляд, изначально была уязвима в Украине, нежели в России. Поэтому делаем выводы скорее из каких-то тактических ситуаций. Если они похожи, да, мы принимаем их во внимание, да, и стараемся учитывать. И про экспорт продолжим. Вы поставляете свои лекарства в страны Евразийского союза, другие страны СНГ и Восточную Европу. Вот как вот они отличаются, вот эти вот поставки в Армению, Белоруссию и в Казахстан от других? Если говорить про страны Евразес или Таможенного союза, то основное отличие в том, что там нет таможни как таковой, нет процедуры таможенного оформления, нет, собственно, пошлины. Там не то, что легче, там логистика, она прямая. То есть положил грузовик, отвез и, собственно, там принял. С точки зрения расчетов, то здесь примерно все одинаково. Вот. Несколько проще страны Евразес, там пакет документов, которые сопровождают груз, там некоторые документы, которые требуются, например, там, в Азербайджане или там, в Молдове, там, в Казахстане не требуется. Вот. Но в целом, поскольку ЕАЭС или там, Евразес, как его еще называют, структура молодая, она только формируется, и основные подзаконные или там, нормативные акты, которые будут определять правила работы именно в фарме на этом пространстве, еще находятся в разработке. Пока, наверное, так вот, текущий статус пока просто достаточно хорошо работает на уровне таможни из-за ее отсутствия. Ну вот, возвращаясь как раз, учитывая, что и внутри ЕС нету и границ таможенных, да, в скором времени, возможно, не будет вообще никаких границ, то есть лекарство, являющееся отечественным в России, будет отечественным во всех этих странах. Вообще вопрос локализации для штата насколько актуально, учитывая, что принимаются законы, так называемые третий лишний, да, в медизделиях, в фармацевтике. Какая доля вашего портфеля сейчас реально российская, а значит ЕАЭСовская, а какая доля еще международная? Примерно половина того, что мы продаем, мы производим здесь, в России.
Причем производим как на собственных площадках, так и на контрактных. Например, у нас нет своего производства ампул инъекционного производства, то есть мы находим здесь в России контрактных партнеров, да. Ну и примерно половина, да, получается, да, причем скорее так с растущей долей вот этой второй половины. Это препараты, которые производятся за рубежом. Здесь нужно отметить, что это не является, там, скажем, каким-то следствием нашей производственной стратегии и так далее. Нет, все то, что нужно локализовать, мы локализуем. Это скорее следствие того, что мы растем не только органически, но еще и за счет слияния и поглощения, приобретая какой-то продукт. Например, купили мы Аквалор, он там достаточно существенную долю сейчас занимает в наших продажах, но он весь производится в Европе. Мы его, конечно, локализуем в свое время. Может быть, нынешняя ситуация, она как раз нас и подтолкнет к этому. Вот, но это все равно это время. Ну, там же, наверное, к локализации скорее и быстрее всего идут с теми портфелями, которые каким-то образом получат преференции. Ну, конечно, а это, наверное, государственные или бюджетные какие-то закупки. Но тут, видите, еще нужно учитывать, что сама по себе девальвация, она, в общем-то, сделала тому же самое постановление о третьем лишнем бессмысленным, потому что и так препараты, которые здесь за рубли имеют там какую-то рублевую составляющую себестоимость, это априори будет выгоднее производить здесь. То есть экономический фактор работает. Насколько вам интересны госзакупки? Вы какую часть портфеля вы продаете через госзакупки, какую через розничные аптеки? И вот этот вот канал госзакупки интересен, насколько выгоден? Он интересен настолько, насколько позволяет наш портфель. Мы не участвуем в семинозологиях, в силу того, что просто не имеем на сегодняшний момент возможности. Но в целом порядка 10% от наших продаж – это продажи в бюджеты различного уровня. Я говорю и про госпитальные продажи, и про программу региональное ДЛО, и различные тендеры. У нас достаточно хорошие, устойчивые, традиционные позиции по программе, по федеральному тендеру по ВИЧ. Вот эти основные области. В целом мы рассматриваем, конечно же, это перспективно, просто в силу того, что мы понимаем, что тренд и тенденция развития системы лекарственного обеспечения в России, она так или иначе будет мигрировать постепенно в какие-то формы либо страхового возмещения, так или иначе область, которая будет либо финансироваться, либо очень жестко регулироваться государством. Поэтому мы и готовимся к этому, и портфель, собственно, готовим. В принципе, ваша личная зона ответственности, она же шире, чем Россия, чем СНГ. Да. Мы все знаем, что Штада, например, является номером 1 экспортер в СНГ. Да? Из России, если из России, конечно, да. Имеется в виду из России, там следующие уже идут дистрибьюторские компании, Интерлек и так далее. Но вообще Штада, та, что контролируется, управляется нами и развивается, она экспортирует ли в Европу? Если да, то есть ли какой-то измеритель, значимый, это незначимый, 5% произведенного здесь экспортируется в Европу или 0,5%? Да? Экспортируется. Во-первых, у нас есть традиционные для нас рынки стран Балтии, собственно, члены ЕС, и во всех из них у нас есть и представительство, и определенный бизнес. Наверное, если говорить именно о потоке, то есть есть некая такая коллизия, да, мы, например, отвечаем за продажи в Литве, но сама логистика, она не предполагает завоза, например, немецких препаратов в Россию, логично, да, но при этом мы продаем определенное количество ассортимента нишпар, например, в Латвии, там традиционно большое количество русскоязычного населения, которое привыкло к нашим препаратам. У нас есть некоторое производство для Германии, но там мы не продаем, мы выполняем функцию производителя для наших продающих компаний уже внутри штата немецких, то есть мы как контрактный производитель. Значим или не значим, сложно сказать, нет. И, конечно, по сравнению с Россией и, скажем, традиционными рынками эти цифры не значимы, но в любом случае это несколько миллионов евро. Несколько миллионов евро. Да. То есть, да, здесь хорошая иллюстрация. Не все то, что производится в России, для немца яд.
Нет, мы гордимся тем, что как раз на Нижегородской площадке Нижфарм, собственно, был первый прецедент, когда там несколько партий, в общем, простого достаточно препарата, суппозитория с диклофенаком, уехали в Германию, и, в общем, собственно, ежегодно мы производим для них определенное количество, продается все. Да. Им понравилось. Да, им понравилось, да. Но Нижфарм вообще специалист по суппозиториям. Да. Но раз вы поставляете свои лекарства в ЕС, соответственно, вы уже давно перешли на GMP и прошли аудит необходимый, и тем не менее вы первые, кто получили сертификат GMP в России. Да. Зачем? Для нас это было принципиально, потому что мы первые, кто на эти стандарты, я говорю про площадку Нижфарм, фактически перешел. Это действительно так, и здесь на самом деле, я думаю, что любой, кого можно спросить, в рынке это подтвердит, потому что GMP и, собственно, высокие стандарты качества всегда были краеугольным камнем стратегии компании. Мы бились изо всех сил, стараясь приблизить момент, когда эти правила все-таки обретут какую-то законную силу, станут обязательными для всех. Наконец они стали обязательными, но мы посчитали просто невозможным оставаться в стороне и вызвали огонь на себя в данном случае, пройдя все необходимые процедуры, получили заключение действительно за номером 1, чем гордимся. Безмерно. Спасибо. Ну, а вообще, если вот так говорить, то там, по сути, с начала века, да, где-то 99-2000-е годы, большие компании, в том числе и российские, которые в тот момент были большие, хорошо себя чувствовали, они уже начали соответствовать или там очень близко разнообразным требованиям, в том числе требованиям GMP. И с тех пор прошло 15 лет. И, по сути, GMP, сертификат или заключение, любой документ, который подтверждает GMP, он так и оставался неким маркетинговым ходом, в том смысле, что ты действительно ему соответствуешь, ты по нему производишь, ты несешь дополнительные затраты, но реально он не являлся никогда обязательным. Ни компания, ни ее продукцию никто не выведет с рынка, не выводил с рынка из-за того, что не было GMP. И, соответственно, пока что, в данную секунду, на момент нашей съемки, нашего интервью, собственно, тоже нету планов по тому, чтобы препараты компаний, не соответствующих и не имеющих сертификата или заключения о Good Manufacturing Practice, выводить с рынка. Зачем вам GMP? Сертификат. Еще раз повторюсь, для нас GMP это даже не маркетинговый ход, а когда еще на заре, в середине 90-х мы разобрались в том, что это такое, на самом деле это единственное, я думаю, состояние, в котором может себе позволить существовать фармацевтическое производство. Если оно не существует в другой парадигме, скажем, риск того, что пациент будет, если не отравлен, то скажем, получит некачественный препарат, он не контролируем совершенно никак, это большая беда. Поэтому это сами стандарты. А документ зачем? Зачем нам документ? Опять-таки, есть федеральный закон, который предписывает всем предприятиям, до выхода нового поправок к закону, всем российским производителям, а сейчас и любым производителям, которые хотят, чтобы их препараты обращались на рынке России, иметь такой сертификат. Вопрос времени, вопрос готовности. Мы были готовы, может быть, больше других или быстрее других. И получив его, мы, собственно, спокойно ждем того момента, когда действительно инспекторат начнет работать уже в полную силу. И, как вы говорите, действительно, на самом деле, все это будет иметь смысл после отзыва первой лицензии. Как ее только отзовут, тогда, на самом деле, все, я думаю, почувствуют, что закон начал работать и что действительно потребитель защищен.
Отзовут лицензию или регистрацию, или не допустят на какие-нибудь торги? Тут разное есть. Ну, про торги, скорее всего, нет, но как минимум несколько элементов. Да, для вновь подаваемых на регистрацию лекарственных препаратов перед наличием сертификата GMP это обязательный документ. Если его нет, извините, просто не зарегистрируют. Ну и, собственно, плановые проверки тех предприятий, которые уже работают, может быть, не регистрируя новые препараты, она должна начаться. То есть она уже пошла. Насколько мне известно, было проведено уже более 70 инспекций, выписаны предписания, но вот повторюсь, все это будет явным, когда начнется закрытие компании. Да. Ну, у нас, собственно, все вопросы. Единственное, я бы хотела спросить о цене лекарств. Естественно, сейчас самый актуальный вопрос. Собираетесь ли вы поднимать цену? Как это можно сделать в рамках регистрируемых цен? У вас много, какой там процент портфеля входит в ЖНВЛП? Спасибо за вопрос. Порядка 45% нашего портфеля это препараты ЖНВЛП. По ним возможность поднимать цены, она единственная, это, собственно, в соответствии с официальным процентом инфляции, который публикуется Росстатом, там и фигурирует в различных законах. По итогам 2014 года он составил 5,5%, что, конечно же, совсем далеко от реального процента роста издержек, особенно вот в последнюю треть года в связи с девальвацией национальной валюты. Но, тем не менее, есть такая возможность, подаем на регистрацию, по этой части портфеля больше возможностей пока не предусмотрено. Стараемся вести диалог с регуляторами, с тем, чтобы как-то помочь производителям, которые попали действительно в достаточно сложную ситуацию. По другой части портфеля, там ценовую политику диктует рынок. Здесь, там, где возможно, мы стараемся как-то компенсировать, но есть просто действительно препараты импортируемые, там, под 100% издержек, это валютная составляющая, там на эту часть просто повышаем цены наши рублевые. Вот. Где-то это рынок не позволяет, то есть от препарата к препарату идем и принимаем решение. В целом, я думаю, если так в целом по портфелю, то рост наших цен не превысит порядка 7-10%. При том, что, повторюсь, курс рубля ослабел в общем, почти в 2 раза. Да, хорошо, спасибо большое. Спасибо. Я бы хотел напомнить, что мы сегодня говорили о перспективах компании, о ее стратегии, о изменениях, об опыте, потому что компания во многих странах работает, и ключевой страной является Россия, но вот такое положение компании Стада позволяет во многом видеть ситуацию, как она развивается и как, возможно, будет предполагать, как она может развиваться со своими особенностями в России. Поэтому было очень интересно. Дмитрий Ефимов, первый вице-президент компании Стада. Благодарим вас, спасибо большое за участие. Ну и мы надеемся, что вам было интересно, и мы продолжим нашу серию интервью с ведущими ключевыми игроками рынка и его регуляторами в нашей студии, в нашей программе у редакционного камина. Спасибо большое, всего хорошего, до свидания. Всего доброго.